Скажіть, будь ласка, от, ви як мешканець Криму, да, представник корінного народу цього півострова, з якими проблемами ви зіштовхнулися, коли вже Крим був анексований Росією? Ну, я лично за себе не тяжело говорити. Ну, Взагалі, я скажу, що сразу, практично одразу після того, как вошли російські війська в Крим, хоча офіційно не відвертали это, но... Сразу почувствовал давление, что ну, вот то, что сейчас происходит, как бы, как сказать, как затишье перед бурей. В принципе, не было ничего такого серьезного, чтобы там... Ну, лично вот я за себя могу сказать, что немножко с ребятами такими мы активные были, там, да, как бы, в национальном движении участвовали. Все, и за несколько дней до начала оккупации... За мной где-то за, за 4-5 за дней, угу. за мной там за несколькими ребятами из наших. Э, ну, следила машина постоянно там, 2-3 машины ездили за нами практически на хвосте там. Если я в магазин ходил, то за мной кто-то ходил. Ну, мы думали, избушники, но не могли понять причины, потому что мы же не знали, что должно произойти. А потом, когда это все произошло, в принципе, у нас уже ну, как бы сложилась картинка, к чему это все шло. Вот. На сегодняшний день... Все, например, знают о том, что, допустим, не только, к сожалению, правительство на тот момент, и угу. МВД, и СБУ, особенно в Крыму, были как бы на стороне оккупантов. Это все знают, но никто этого не отвергает. Видели, знают, что, допустим, из... Вы расповедали, что зараз вы ви в Виннице живете. В да. який момент самый вы ви решили отъехать? Я выехал в Винницу после того, как уже понял, что, допустим, заднего входа не будет, потому что мы вот, э, обороняли, ну, жили на захватах, на наших вот и компактно татары проживают. Мы тоже там отряды самообороны организовывали. У нас, правда, не было никакого оружия, но мы так собирались, мужчины, там, кто с лопатой, кто там сбитый, кто с чем мог, приходили. Жгли костры, собирались, ну, чтобы видели, что мы как бы, готовы защищать свои дома, свои семьи. А вот потом, когда мы видели количество въезжающей техники, солдат вооруженных, ну, мы поняли, что ничего не получится. Потом просто выехали. Вывезли свои семьи, у меня семья большая, детей много надо было как бы обезопасить их от всего этого. Вот вывезли свои семьи. Мы сейчас Винница собралась, у нас около где-то больше 40 семей. Ну, где-то около 40, может, чуть больше семей, точно не могу сказать сейчас. Потому что группа около 32-33 семей живет в одном месте, а там есть 9-10 семей отдельно живет, там несколько семей еще в другом месте uh -huh. живут. Ну, как бы Точное количество не тяжело. А да? отбывалось, ну ваш переезд отбухся когда? После референдума уже, чи до? Моя семья выехала после референдума, я сам выехал до референдума. Был я в Киеве как раз в это время, и когда мы говорили, что возвращаться смысла нет, мне просто сестра позвонила, и говорит, лучше не возвращаться, потому что говорит, это, как бы там, ну, спрашивали, интересовались, о а тебе там, ребята говорили, что там допустим за твоим домом следят, машины стоят постоянно. Тебе возвращаться не стоит, потом супруга тоже говорит, где, -то, где мы жили, там видно, ну, что ходят люди, интересуются много. Uh -huh. Потом они. У <coughs> меня был как раз в это время в Киеве. И у нас товарищ попал в Винницу. Он позвонил, говорит, приезжайте. Мы приехали в Винницу, посмотрели, вроде, вроде все нормально. Люди такие. Конечно, я... За эти два месяца, которые прожил здесь, на материковой Украине, очень сильно свое мнение о украинцев как о национальности поменял в положительную сторону, потому что я, честно говоря, такой большой разницы не видел между украинцами и русскими. Ну, как бы славянские народы, может быть, немножко, ну как поляки там, и все остальные славяне. Но я вам честно скажу, что слава богу, что украинцы не русские. Ну, не все разные, это только культурная такая, да, да. Как ну, вас приняли у Винницы, какие умовы проживания? Очень, очень, хорошо нас приняли. люди очень от души нас встретили, поделились, можно сказать, последним жильем, все, ну, замечательно нас встречали, все наши проблемы, какие возникали, там, с администрацией, и там, и по паспортам, и по всем, все старались помочь, всегда были готовы там, поддержать во всем, вот, нам нужна была прописка, нас вот, комендант Майданов, Игорь Басюк он нас вообще без проблем прописал, несколько человек сразу себе на квартиру, ну, вообще вопросов не возникало, доверие друг к другу и помощь всегда были готовы оказать людям ну, очень замечательно. не знаю даже, mm -hmm. словами тяжело это передать. Какое ваше видение в будущем с Крымом? Какая будет ситуация? Чи наді... у вас надежда повернуться туда? Как вы думаете? Нет, надежда всегда будет. Ну, я бы, конечно, не хотел, чтобы это затянулось опять на 45 лет, как у наших дедушек и бабушек. Ну, и я думаю, переговорами и всякими другими делами, ну, я имею в виду дипломатическими методами, я думаю, это тоже будет тяжело верно, потому что ну, правительство России на сегодняшний день, ну, мы сами видим, как оно себя ведет. Наверное, скорее всего, придется сражаться, наверное, скорее всего, придется проливать кровь, ну, еще раз доказать всем, что мы свободные люди. Я не имею в виду только татар, я имею в виду всех нас, граждан Украины всем нам доказать придется, что мы свободные люди, достойны свободы, и наше государство свободное, и мы будем сами решать, как нам жить, а не то никто не будет нам диктовать. Ну вот, в э, вид стороны украинцев, э, крымско-татарский народ, или там особые ви вы якісь какие-то утыски, там образы, чи ще щось В от, от, от людей, от людей, от народа как такого нет. Ну. Допустим, в Крыму, как бы, скажем, от власти, ну, она как бы тоже украинская, но автономная. Ну, были моменты, когда, конечно, нам наши напоминали о том, кто, мы, скажем так. Но, в принципе, допустим, те вопросы, которые было невозможно решить в Крыму, их можно было ну, вполне адекватно решить здесь, на материковой Украине. Ну вот, сегодня мы перебывали на первом дне. Форуму Євромайданів, які у вас враження, взагалі думки з приводу того, що розглядалося, які були теми обговорені, які думки з приводу форуму? Ну, форум це хороша річ, звісно. Вы взяли первое, брали участие? Я первый раз, да, первый раз. Мне очень понравилось, люди очень хорошие отношения друг к другу, теплые там. Ну, конечно, возникали споры. В любом случае, мы люди, каждый будет пытаться там доказать. Это, будет дискуссии да, были в да, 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 это да. нормально все, вполне нормально. Вот. Самое главное, что понимание и продуктивно все происходило. Есть... Ну, надо просто учиться работать. Это в любом случае надо учиться. Мы, мы всему этому учимся нам. Ну, придется заново все делать. Если мы хотим жить в нормальном государстве, в котором будут соблюдаться права всех людей, где мы будем все равны, как говорится. Надо за это бороться, и надо учиться работать друг с другом. Уважать какие-то традиции. Искать компромиссы быть нормальными людьми, которые хотят жить вместе в одной семье. Я думаю, у нас получится. Добро, дякую вам. Спасибо большое вам.